библиотеку. Не судите книжку по обложке, честно, лень было писать. В час по чайной ложке решил библиотеку пролистать. Я деревенский парень, Коля, мой мир в поэзии так прост. Немного романтичности и алкоголя, и вот готовый тост. Превратился в книжного червя, задыхаясь в книжной пыли. Мой труд подобен мукам муравья, которого случайно придавили. Я не научился просто мудро жить, как Анечка Горенко. Мотоцикл запросто могу разбить и отряхнуть разбитое коленко. Пока только лишь в библиотеке могу я путешествовать по свету, читая о великом человеке, покоряющем огромную планету. Все начинается с нуля, и я Париж увижу. За гранд-паспортом я стану Николя, в пальтишке рассекая по Парижу. И в Лондоне хотел бы я побыть, услышать звон Биг Бена, увидеть Бейкер-стрит. На могиле лорда Байрона немного погрустить, возложив цветы на монолит. И в Токио на 2 недели говорят, что дело тонкое, Восток. Там сакура цветет в апреле, и лепестки роняет ветерок. В этом розовом блаженстве видишь бренность бытия. Так сказали в турагентстве, но все-таки проверю я. Пристрастился к каменному веку, теперь мне все понятно. Путь от обезьяны к человеку, естественно, обратно. А как насчет горбатого урода? Говорят, что в Нотр-Даме где-то высоко над телом Эсмеральды умер Квазимода по роману Виктора Гюго. Ну, а я накину кепку, как гаврош, забросив книжку лягушатника. В сапог занычу финский нож, да надвигаю махорочки из ватника. Играет плеере Высоцкий, ох, как нравятся мне песенки его. Он не какой-то Стихоплёцкий и не какой-то там Гюго. Вот иду однажды под шофе, прихватив с собой бутылку. Тут чертик выскочил, черней кафе, и сзади кто-то стукнул по затылку. Я не видел даже четкий профиль, 2 силуэта скрылись за углом. Словно Фауст и лукавый Мефистофель решили прогуляться вечерком. Померещится же с пьяну, ну да ладно, принял уже на грудь. Никому рассказывать не стану, убегут еще куда-нибудь. Появился некий вкус, и даже отличаю вина от подделки, как заносчивый француз, чувствую себя в своей тарелке. Но не найти хорошего вина, хорошее вино пока не по карману, поэтому я с горя пью до дна весь суррогат и все по барабану. Вот смотрю я в отражение тупое, и очи заливаются бельмом, на утро все плохое и дурное забудется кошмарным сном. Мое прошлое, ядрёна вошь, меня больше не колышет. Талант поэта не пропьешь, дела идут, контора пишет. Спасибо.